Всем привет! Сегодня мы будем заниматься велосипедом, а именно устранение скрипа тормозов. Для начала нам нужно помыть велосипед. Stabbed in my backbone. Text me when you back home. Cause I feel like you don't love me like you used to. Baby, come here, be my dress so I can use you. Hey. Fucking feel like LSD. Sadness in her recipe. When I fuck her, I get high, I feel amazing. And she made me put my pride right in the pavement. Забыл показать, как они скрипят. Что задний, что передний также скрипят. Вот так. Так, ну приступим к откручиванию тормозов. Нам нужен ключ на 5. Это просто расслабить тросик. Как бы. Потом все равно мне его заново настраивать. Ну ладно. Дальше мы берем ключ на 5. И начинаем откручивать сам механизм. Одной рукой это делается тяжело. Вот я, значит, открутил его. Один болтик. Еще остался другой. Так, ну вот я, значит, открутил. Чтобы нам снять колодки, которые внутри, нам нужно открутить вот эту часть. Ну и потом вторая колодка тоже выйдет, которая выдвигается. Вот она. Так, ну вот, почти я уже открутил. Осталось совсем чуть-чуть. Оба. И все выпало. Но ничего страшного. Эта штука, кстати, магнитится, как я понял. Да, на ней магнит. Чтобы колодка прилипала. Вот в таком состоянии колодка. Ну еще как бы походит. Да, походит еще. Вот тут магнит. Ну и вот она, вторая колодка уже там. Таким же образом. Оп. Хоп. Оба. Вот и она. Фокус. Я ее почищу и прожгу. Проделаем ту же самую процедуру и сзади. Передние колодки. С двух сторон они с одинаковым состоянием. Ну и то же самое проделаем сзади. Для начала ослабляем также трос. Так, не тот ключ, как я понял. Тоже ослабляю трос. Хотя можно этого не делать. Ну и начинаю откручивать. Оба, здесь легче было. Поле боя снова, опять, но не более. Включусь, как откручу. Я все снял. Одну колодку уже вытащил. Вот вторая. Ну и вот она в таком состоянии. Ну, фокус. Вот. Конечно, они в плохом состоянии. Но я их забираю домой. Ну, значит, получается, я их заберу домой, прожгу. Что задние, что передние. А тормозной диск я не буду снимать. Я его просто протру влажной салфеткой. Берем влажную салфетку и протираем. Потом приду, вытру еще и сухой. Удобно, конечно, все делать одной рукой. Ну и как бы это мое первое видео. Скажем так, почти разговорное. Так, ну ладно. Все, я протер. Это мое первое видео, где я говорю. И пытаюсь помочь людям, у которых скрипят тормоза.
Осталось только дома прожечь колодки, помыть их. Ну и на этом как бы все. Включусь, когда уже буду ставить все обратно. Керосин, нагорит изнутри. Тут столько причин, чтоб взять этот приз. Хотел напиться, вопрос скрутил. Ты сказал, что ты гейм, но по факту ты снич. Бэт суть керосин, она горит изнутри. Тут столько причин. Ну и пока я делал подсъемчики, вы наверняка заметили то, что здесь не хватает болтика. Как бы я, когда затягивал диск, сорвал. Но это ни на что не влияет, потому что все остальные на месте. Наступил следующий день. Колодки я уже помыл. Они стали получше. Сейчас буду их прожигать. Так как у меня горелки нет, а зажигалкой это бессмысленно, я буду делать это на плите. Берем тормозной диск плоскогубца и начинаем прожигать. Главное не передержать. Один продержал. И так делаем с остальными. Ну все, я закончил. Вот все колодки. Они стали выглядеть получше. Осталось подождать, пока остынут. И снова их вытереть сухой тряпкой, салфеткой. Ну все, я их вытер. Осталось пойти и поставить все обратно. Ну все, приступаем к установке. Этот процесс я не буду снимать, потому что здесь все делается в обратном порядке. И покажу уже результат. И да, я еще предварительно почистил все внутри перед установкой. Ну все, я поставил. Осталось только настроить. Все, я тормоза настроил. Сейчас будем тестировать, скрипят или не скрипят. Я еще даже сам не пробовал. Все, начинаю тестировать. Не скрипят. Пробую задним тормозом. Тоже не скрипят. Я прокатился чуть-чуть, тормоза перестали скрипеть и даже стали лучше схватывать. Поэтому пробуйте, вдруг у вас тоже получится. А если не получится, то покупайте, скорее всего, колодки. Новые на мой велосипед, допустим, стоят 300 рублей. Поэтому всем спасибо, кому было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Пока. Сигареты — это все, что нам осталось. Душить друг друга в ванной и снимать свою усталость. Мой сон — твои объятия, а мой космос — гематома. Впечатай меня в стену, чтобы я осталась. Вино и сигареты — это все, что нам осталось. Душить друг друга в ванной и снимать свою усталость. Мой сон — твои объятия, а мой космос — гематома. Впечатай меня в стену, чтобы я осталась дома.